Если у вас кашель, недавний или хронический, у меня есть отличное средство. В этом видео я расскажу о домашнем лечении, быстро облегчающем даже стойкий кашель. Это средство эффективно при сухом и влажном кашле, давая отличные результаты. Если вам надоели лекарства и сиропы от кашля, попробуйте это средство. Уверен, вы не разочаруетесь и увидите отличные результаты. Итак, давайте начнем это интересное видео без промедления. Это средство от кашля подходит как взрослым, так и детям. Вам понадобится всего 5 ингредиентов. Все есть на кухне. Первый нужный ингредиент – черный перец. Черный перец отхаркивающий. Разжижает и удаляет слизь из дыхательных путей, борется с инфекцией и уменьшает кашель. Второй нужный ингредиент – черная соль. Черная соль помогает при проблемах с дыханием, уменьшает сухой кашель и облегчает мокрый кашель. Это в основном помогает расслабить дыхательные пути. Часто при хроническом кашле бронхи сужаются. Черная соль снимает это напряжение, расслабляя дыхательные пути. Это облегчает дыхание и уменьшает кашель. Третий нужный ингредиент – это аджвайн. Он отлично устраняет заложенность груди и лечит кашель, и также нужен зеленый или малый кардамон. Он помогает при инфекциях горла, проблемах с грудью и скоплении слизи. Он очень полезен при кашле и простуде. И последний, пятый нужный ингредиент – это имбирь. Имбирь снимает воспаление, устраняет заложенность и инфекцию в груди, уменьшает отек в легких, успокаивает дыхательные пути. Слизь в груди очищает дыхательные пути и помогает при кашле, простуде и синусите. Для рецепта нужно 1,4 чл черного перца, 1,4 чл черной соли, 1 чл сельдерея, 4 чл тертого имбиря и 4-5 штук. Возьмите маленький кардамон и извлеките из него семена. Кожуру использовать не нужно. Хорошо смешайте все ингредиенты, затем возьмите 5 столовых ложек джаггери, положите его в антипригарную сковороду и добавьте немного воды, чтобы он не прилип к сковороде. Поставьте на медленный огонь. Когда джаггери растает, добавьте смесь ингредиентов. Вот и готов ваш джаггери, друзья. Не переваривайте его, иначе он станет горьким, и вы плохо себя почувствуете. Когда начнет слегка таять, добавьте все остальное и варите лишь 1-2 минуты. Следите, чтобы огонь был слабым, а джаггери не подгорел. Сварите хорошо, затем перелейте в стеклянную банку и храните. Принимайте по пол чайной ложки утром и вечером перед сном. Утром в любое время, вечером перед сном. Всегда запивайте горячей водой. После приема избегайте холодного, кислого и курения. При сильном кашле можно принимать дополнительно, то есть можно принимать по мере необходимости. Принимая его 10 минут, кашель уменьшится. При хроническом кашле используйте 3-7 дней. За 3-7 дней вы почувствуете значительное облегчение кашля. При застарелом или сильном кашле можно принимать дольше недели. Можно спокойно использовать 21 день или даже месяц. Друзья, это средство можно давать детям, но не младше 10 лет. Детям 10-16 лет дозу нужно уменьшить вдвое. Давать четверть чайной ложки вместо... Надеюсь, это видео было для вас полезным. Средство, о котором я рассказал, очень поможет вылечить ваш кашель. Если видео понравилось, поделитесь им, ставьте лайк, а новички подписывайтесь на канал.